Вітаю вас! Це програма тема дня на уняантебео, якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене назвати Іван Голоп, і сьогодні у нас в гостях експерт благодійного фонду майдан закордонних справ Юрій Смілянський. Добрий вечір. Добрий вечір. дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про те, чому Україна не воювала за Крим. Що ж, Юрію, сьогодні профільним комітетом Верховної Ради було оприлюднено стенограму засідання РНБО від 28 лютого 2014 року. Чи ви, як кримчанин, дізналися якусь нову інформацію про з цієї стенограми про тодішні події? Так, да, звісно, Новість ну, в чому або нова інформація. Це позиції відділених фігур. Украинской политики, там, Министерство обороны, служба безопасности, Генеральной прокуратуры и так далее, э, которые они занимали в тот момент, когда оккупация Крыма фактически уже началась, когда уже были э, оккупационные войска э, представлены на тот момент. Подразделения, спецподразделениями Российской Федерации уже захватили административные здания в Симферополе и Севастополе, имеется в виду здание Совета министров Автономной Республики Крым, здание парламента Автономной Республики Крым, когда уже фактически произошел захват власти коллаборационистами. Которые начали всемирно оказывать помощь оккупантам в их действиях по оккупации полуострова. Ну, как раз таки позиции рассуждения людей, конституционная задача которых, в том числе защита территориальной целостности, которая в момент начала оккупации Крыма стала основной задачей для выполнения этими людьми, своих функциональных обязанностей. В том, какая была их позиция, это действительно новое. Давайте проясним, полегают их позиции, этих основных ключевых политических фигур. И какая ваша оценка щедрых? Знаете, вот, на, на протяжении двух лет, ну, чуть меньше срока да, оккупации Крыма, в отдельных средствах массовой информации, в интернет-пространстве, особенно в социальных сетях, время от времени там возникали Возникала информация или мнение, когда начинал обсуждаться вопрос там, о предательстве интересов страны с точки зрения сохранения территориальной целостности. И очень много обвинений как раз шло в том числе и в адрес господина Турчинова, как секретаря Совета национальной безопасности и обороны. Ну, вот, как раз-таки обнародование сегодня протокола заседания как раз -таки показывает, что вот у него была позиция направленные на необходимость проведения активных каких-то давайте сейчас так остановимся действий для того, чтобы пресечь начало оккупации в Крыму, пресечь все те антигосударственные действия, которые позволили себе представители псевдоэлиты в Крыму и которые перешли на сторону оккупантов, которые стали коллаборантами и оказывали оккупантам всемирную поддержку. В том числе и в рамках работы парламента Автономной Республики Крым, в рамках того, что произошло ну, фактически незаконный захват исполнительной власти, власти в Крыму, когда действующий председатель Совета Министров был смещен, на его место поставлен господин Аксенов, который, в общем-то, на тот момент к исполнительной власти в Крыму не имел никакого отношения. Да, он был депутатом Верховного Совета, но не более того. И как раз таки с позиции секретаря Совета национальной безопасности и обороны, вот если читать протокольную запись э, вопроса, который ставил господин Турчинов, да, там, э, просматривать ту позицию, которую он занимал, по крайней мере, в той риторике, в которой в протоколе это можно увидеть, ну, она как раз-таки была направлена на э, то, что человек как раз-таки э, подталкивал, скажем так, коллективные решения члена Совета Национальной Безопасности и Обороны к тому, чтобы э, действия Украины были... Хоча б давайте, навіть так скажемо, в близькому приближенні к адекватним по отношению к тим действиям, які вже Російська Федерація по отношению к Україні. В такому контексті чи можна говорити про те, що оприлюднення цього документу саме зараз, у момент гострої політичної кризи в країні, це таке намагання повернути до великої політики секретаря РНБО Олександра Терчинова? У мене почему-то сразу і у моїх колег возник другой вопрос. Не является ли э, публичность да, в вопросе рассмотрения протоколов заседания Совета национальной безопасности и обороны 28 февраля 2014 года э, попыткой создать инструмент политической борьбы? Вот как раз-таки в период кризиса, да? потому что э, очень бы не хотелось, э, чтобы... А пояснить детальнейшее. Ну, э, во-первых, да, у нас парламентская президентская республика. У нас есть профильный комитет по э, национальной безопасности и обороне, курирующий эти вопросы. Э, о том, что необходимо создать депут, временную депутатскую комиссию по расследованию действий людей, которые принимали э, гос, у, на уровне государства решения э, в период, февраля-марта. 2014 -го года, ну и так далее, да, по срокам, то есть с момента начала оккупации принимали решения государственного уровня, направленные на реализацию функций, которые были поставлены перед теми должностями, которые эти люди занимали, необходимо провести расследование. Вполне логично. Но комиссии-то создана не было. Комиссия не работала. И вдруг Раз объявляется заседание комитета, на котором рассматривается этот вопрос. Другой момент, что вот действительно удивляет, все-таки Совет национальной безопасности и обороны – это достаточно специфический орган, да? орган на заседаниях которого рассматриваются вопросы или стопроцентно, или частично содержащие государственную тайну. Как там оказался лидер политической силы, которая к Совету национальной безопасности и обороны не имела никакого отношения. И судя по этому протоколу, этот лидер не просто участвовал в заседании, он высказывал мнение и судя по всему голосовал за принятые решения. Ну, Как-то не совсем логично в рамках тех функций и задач, которые перед органом СНБО стоят. И вот такие действия. И вот, вот из этого всего да, у нас действительно в стране политический кризис, очень серьезный. И очень бы не хотелось, чтобы серьезный вопрос, который требует глубокого анализа, очень взвешенных оценок событий, которые уже прошли в войне, которая еще не закончена и выводы, которые должны в ходе этого анализа и этих оценок быть сделаны на будущее, что подобное нельзя было допустить, вдруг вот, знаете, так спонтанно всплывает вопрос, спонтанно рассматривается. Вот, как бы очень не хотелось, чтобы вот эта вся спонтанность создала всего лишь навсего очередной инструмент в борьбе за политическую власть в стране. Ані привела к тому, щоб эти оценки аналізи как раз таки дали возможность не допустити в будущем подобных ситуаций. Давайте спробуємо повернутися до тексту цієї стенограми. Загалом стенограма принесена думкою, що в Україні станом на кінець лютого 2014 року не було армії, тому вводити воєнний стан було недоцільно. Чи ви розділяєте таку думку? Ну, то, что армия находилась в очень плачевном состоянии, это факт. То, что, вот, раз речь идет о Крыме, давайте мы на крымских примерах будем рассматривать, то, что контрактная часть армии формировались по принципу территориальной принадлежности человека, который подписывал контракт на службу в вооруженных силах. Это факт. Для чего это делалось? Ну, в принципе, руководство страны снимало с себя проблематику обеспечения жильем контрактных военнослужащих. И вот по территориальному принципу формировалась армия. Понятно, что уже как только да, поднимается вопрос вот таких принципов формирования контрактной армии, ну, боеспособность можно оценивать уже с каким-то знаком минус, который будет уменьшаться постоянно. В Крыму параллельно да, существовала армия расквартирована была, ну, вернее, Черноморский флот Российской Федерации, и в Крыму стояли подразделения вооруженных сил Украины. Ну, то, что контактировали, это одно между собой. Вопрос другому, что зачастую ну, и были случаи, когда из одной семьи один ребенок шел служить по контракту в российскую армию, другой ребенок шел служить, или близкие родственники в украинскую армию. Ожидать того, что люди, если эти окажутся, будучи родственниками друг против друга с автоматами, что они начнут стрелять, ну, по меньшей мере наивно. То есть, может решения силовым шляхом конфликта в Крыму не было? <Губеж> <С status> Нет, я не об этом. Я как раз-таки о тех ошибках, которые допускались э, с точки зрения э, состояния вооруженных сил и тех принципов и подходов, которые да, осуществлялись по их формированию. Но то, что вот момент, который так ну, очень неприятно, скажем, да кольнул меня, когда я вот читал Странник. опубликованную уже да, стенограмму этого заседания. Смотрите, на всем протяжении заседания, когда высказывались разные мнения о том, как надо действовать в этой ситуации, когда давались оценки по ситуации, которая происходит, ведь никто из участников этого заседания не рассматривал гражданское общество Украины как полноценного субъекта, призвав которого и в помощь, можно решать проблему. Каким чином можно было? Например, объявить да, всеобщую мобилизацию. Обратиться к скажем, да, людям с майдановских сотен о необходимости поддержать страну в защите территориальной ценности, потому в Украине, там, э, в Крыму э, да, происходят э, оккупационные события. А на вашу думку, почему наверное, был было размов такого шляха? Ну, наверное, э, все-таки люди, которые находились в политическом руководстве, никоим образом не хотели укрепления гражданского общества как субъекта политической жизни страны. Юрий, у нас остается очень мало часу, поэтому последнее э, питання. На Вашу думку, зважаючи на оприлюдненной но чи числит уже сейчас провести ретельное расследование бездеятельности в 2014 году руководства Минобороны, ГПУ, СБУ и багатьох членов ФРНБО? Да, конечно, это необходимо сделать и э, необходимо дать оценку э, действия людей, которые да, жили за счет украинских налогоплательщиков на которых были возложены определенные функции согласно действующего законодательства и задачи поставленные, которые они должны были выполнять, и оценки, насколько качественно на них выполнены, и какой уровень ответственности лежит на них за то, что было не сделано, это необходимо. Даже вам дякую. А телеглядачам нагадаю що сьогодні у нас в гостях був експерт благодійного фонду майдан закордонних справ Юрій Смілянський у студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма Тема дня до наступних зустрічей.